новый эксперт. Не услышал, повтори, вы, пожалуйста. Вы эксперт? Эксперт в чем именно? В экспертизм. Я эксперт в психологии россиян. Вот. Сам не думал, но О. вот уже нак нак достатньо Можете? экспертности. Можете рассказать? Можете ну, рассказать могу, Мне могу интересно? рассказать, да, могу рассказать. Я ничего вот. не говорить. Россияне ⁇ это народ без нации, народ без идеи. Поэтому, когда была революция, большевизм прижился. Нигде не прижился, а в России прижился. Потому что, когда в голове ничего нет, туда легко чего-то налить, и оно будет работать. Россияне ⁇ это люди, которые не умеют мыслить своей головой. Им нужен какой-то лидер, царь, который за них решает. Россияне это вот рабская натура, это, это классические классические представители. Фокус группы эксперимента Милгрэма. вот. Вы, как сказала моя очень классная подписчица и зрительница, россиянам легче признать, что они дураки, нежели признать, что они преступники, вот. Подмена понятий, вот это, это факт, эфемизмы. Кстати. Это факт, видишь. Я же говорю, я сам не хотел. Вот общаюсь там. Наверное, не еще рано, но ну, где-то месяцев 7 в рулетке общаюсь с россиянами. Вот форми формируется представление. Вот. А вы стример? Да, стример. Муста. Что-что? А вы сейчас ведете стрим? Да, на Ютубе стрим. Вот. 1965 да, людей вас знает? смотрят. Станислав Во. Чумак. Да, Станислав заходите. Чумак. Станислав Чумак, да, мое имя и фамилия. Mm -hmm. Mm -hmm. Можете зайти смотреть, стрим только начался. Как раз сейчас проверим мои утверждения. Вот то, что я сказал, вы сейчас будете смотреть на россиян. И вот все, что я сказал, оно будет сейчас проявляться у других. Вы увидите. Хотите, интересно будет. Вот 2000 зрителей, У вас 2000 зрителей. Да, да. Мы заметили. Получается, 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 да, получается. Да. Вы, вы знаете, чем молодцы. Вот вы, вот вы молодцы. Вы ничего не говорите, себя никак не дискредитируете. Вы не опозорились. Ну, то есть вы реально о себе оставляете при, приятное впечатление. Хотя бы вы, вам хватило ума не говорить каких-то глупостей. Вы себя нормально, достойно, скажем так, сейчас Например, показали. Ну, начинают, начинают там кричать, как, кричать угрожать. Вот, а вы просто сидите, как бы общаетесь тактично, корректно. Вообще класс, я же говорю. Вот я и не хочу портить впечатление, угрожать, пред, предлагаю например. дальше пойти. Да, да, все правильно. Вот. Пойдемте дальше. Ну все, слава роду, слава русскому народу. Ну, все-таки вы решили, Петкинец сганьбитеся. О, привет, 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 супер, я тебя искал как раз. Пидания. Так куда ты? Ну ты ж замаскованный, чему до свидания. Здрасте. Как у вас там красиво, блогер наверное? Да блогер. Да, блогер. А, вы да. Россиянин? а вы россиянин? Да россиянин. Как к войне относитесь? Как вы не относитесь? К войне все люди плохо относятся. Хороший ответ. Хороший как к обстрелу больницы, как обстрелу в, Киеве больницы в Киеве детской относитесь? Ну, вообще варвары. Украинцы просто варвары. А это что украинцы, а украинцы сделали? Да, конечно, вы что весь мир уже давно знает, а вы Серь... я не знаю. Я действительно не я знаю. знаю. А можете мне как-то а как подсказать, где это сказать, можно, посмотреть, это можно почитать. посмотреть, почитать? Серьезно? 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 Да ладно. Да ладно. А Она можно отмечает. посмотреть? А как ее найти? А как ее найти? Да просто набираете на YouTube. А что там на видео? Ну, рак... прилет ракеты. Ну и что, что и там? Что, что там? Там на сам ракета на сам? Да. А что это Хоть за ракета на сам? Сам на сам она называется. На сам она называется. Ты что, не шаришь? Сам на сам. Сам на сам. Знаешь, как раз на раз Мне говорят, не а не раз говорят, это сам на сам. Раз на раз, раз на раз, а украинская версия в переводе сам на сам. Это ракета сам на сам. Вы меня победили, да. Победил. очень блогер мощный. Спасибо. Сам, Спасибо. На, сам на сам, сам на сам, все сдаюсь. Да, я же говорю, все-все да, все правильно. Все, все правильно. Да, ну, видео посмотрите там, все поймете. А как вы а, на, вы, на, вы на, знаете, на, как на, ракета на, сам на сам на, выглядит? Да, да, да. Там а как она выглядит? Как? Ну, это даже смешно. Ну, там уже все, по кадровку все сделали, все уже определили, одни вы только. Да, ну, так мы, мы же, вот видишь, сидим, ничего не знаем. Сидим, ничего не а где ну, это ну, все посмотреть? Где эту раскадровку можно посмотреть? посмотреть? На фридоме, и на телемарафоне такого никак. Так я вот я же только Фридом и я Телемарафон не смотрю, не поэтому жизнь, я тебе и спрашиваю. Не где не где, спрашиваю, где, не где не можно посмотреть раскадровку? Может. Жители почему-то находят поражающие элементы ракеты Пво на месте. Серьезно? Это тоже есть на Серьез? да, серьезно. А раскадровку где, а можем посмотреть? где можно посмотреть? В интернете. Ну где именно? Интернет большой. Я без твоей помощи так, заблужусь там. Наберете там, заблужу. вам все покажет. Так я набрал, понимаешь, какая штука? Я набрал, а мне выдает официальный сайт ООН, и написано, что большинство членов Совета Безопасности ООН осуждают Россию. А эксперты ООН по правам человека утверждают, что это ракета Х-101. Что ж такое? А где же найти вот эту твою раскадровку? Не могу найти. Подскажи. Потому что ООН, вот ООН, другие страны осуждают. Или у меня интернет неправильный? интернет неправильный? Видео прилета ракеты по детскому в Центру Ахмадет. Видео посмотрите. Да, конечно, посмотрю. Да, конечно, посмотрю. Посмотрите. Так вы же мне сейчас покажете. Сейчас покажем. Я вам ничего не покажу. Вы что, с ума сошли? Так я же прошу, чтобы я вы мне подсказали. Я не могу Сказать найти. На я на вижу YouTube. выводы экспертов ООН, на а YouTube. раскадровку я не могу найти, понимаете? На Ютубе. Так конкретно ту, которую вы... Я же найду, я сейчас случайно телемарафон открою, а там скажут, что это россияне, и, и открываю сайт, а там ООН. Вы мне скажите вы тот конкретный сайт, читаете, в котором вы, читаете, вы читали. Да? А я почитал он, там написано, что это Россия стреляет Ха-101. А я другой сайт читал, там написано, что украинская ракета. Сайт он другой читали? Да. О, су, вообще идеально. А давайте вместе поищем. Можете продиктовать? Не, не могу. Я не помню. Так вы же сейчас попадаете в очень неудобное состояние. В состояние балабола. Смотрите. Пока что у вас оно такое, назовем его спорадическое, но чтобы оно не перешло в состояние перманентного балабольства вашего, потому что когда я переключусь, вы в историю навсегда попадаете балаболом. И я же хочу вам помочь, чтобы вы так не выглядели плохо. Чтобы вы показали вот мои слова, и я вот свои слова подтверждаю. Это ж прекрасно будет. Вы еще и блогеру утрете нос, представляете? Я не, не, не такую цель не, приняю. не приняю это. Давайте, я как, Мо, я парень как парень Морфеус. Парень у меня нету таблеточек. Нет, смотрите, нет, у меня нет, есть петли. батарейки. Батарейки петли. от петлички. Батарейки, вот петли. это будет у нас синяя таблетка. Синие, а это будет типа красная. Вы по хотите остаться балаболом, либо будете подтверждать, смотрите, как кадр из матрицы. Вот вы в очках, как Нео, да? Играем в матрицу. В Нео, я Морфеус. Что вы выбираете? Остаться что в историю балаболом, остаться? либо подтвердить свои слова? Ваш выбор. А что у вас звука уже что-то нету, что нету, не слышно вас? Нету, не слышно. Я просто не играю в а. детские игры. Так это не детские. Это не детские. Я Морфеус, а вы Нео. Давайте. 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 С побратимом Давайте. поиграете потом. Когда ну будете. выбирайте, вы будете балаболом, либо подтверждать будете. Ну давайте ж. Ну, давайте ж. Да-да-да, давайте. Играйте. Побратимы позовите. Можете ага. с украинцами с какими-нибудь ага. поиграть. Ну. Они любят кастрюлю на голову одевать. Так что, тогда оставляем что? вас балаболом. Да, давайте перечи, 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 перечислим ваши технические характеристики. Вы сказали, что это ракета сам на сам. Ну, вы сказали, что это э, как вы? На сам. Но я вас поправил, что сам на сам. И вы сказали, что есть другой сайт он, где это написано, что это какая ракета, французская какая или какую, ракета? какую вы там говорили? Я сказал другой сайт. Я уже, я уже сбился, я просто вы в россияне одно и то же говорят. Вот если бы не очки, не очки не я бы вас даже не отличил от предыдущего. Сказал, другой, сайт. другой сайт. Давайте другим сайтом я хотя бы сайт, под... сайт, подтвердите. Я же говорю вам, украинцы подтверждают. Правильно. Сами украинцы. Идеально. Идеально. Вот просто бриллиант. Укра... Украинцы говорят и свои слова подтверждают. Россияне грязнорота, грязнороты пустоголовые, воздуханы, ничего не стоящие. А конкретно ты слюни приклеенные к подошве шлепанца. Последнее слово мы тебе не даем, потому что зачем нам последнее слово балабола? Теряешься в вечность балаболом. Пока. Ну, ну, зробила люди на выбор. Снова, здрасте. Помните, общались? Я не, не помню. Не. Как относитесь к обстрелу больницы в Киеве? Очень отрицательно. Не надо было обстреливать самих себя. Самих себя? Ну, преступник Потому так всегда может, говорит. Это была ракета была американская. Его... Нет, это вранье, вы лжете и позорите Я себя этим. Море. Преступник не будет же признавать свое преступление и что он преступник. Швейцарские расследования. Даже Швейцарские расследования. Даже не буду спрашивать, где вы это видели, потому что это вранье. Ладно, Зачем? давайте, сможете это доказать? Я вам поверю, если докажете, я вам поверю. Если есть швейцарские какие-то уже расследования, то не попрешь против них. Вот об этом и беседуем. А детей, погиб? детей погиб? Так это не ваша уже забота. Есть факт, что детей вы стреляли сколько? по больнице. Детей сколько погибло? Зайдешь, почитаешь, если тебе интересно. Наши по детям не стреляют. Наши Стреляли по заводу Артема. Нет, ну по заводу Артем тоже стреляли и по заводу Артем и по больнице. А, Какой смысл под А очень все. Такой... Я я тебя сейчас сделаю, а а, я не тебя не сделаю одним вопросом. А зачем вы по энергетической инфраструктуре стреляете? Обесточивая детские сады, школы и детские больницы. Это ли не то же самое, это... что по больнице стрелять? Ваши заводы, которые производят снаряды... Какие заводы вы стреляете два года? Какие заводы? В Киеве еще не все заводы уничтожены. А энергетическим объектом начали стрелять 16 апреля. После того, как закон... Какого года 16 апреля? 2024. Нет, ты лжешь. Позапрошлой зимой мы не сидели без света, по-твоему. Это по, не, ли, по, не по электростанциям, а по подстанциям. Какая разница? Вы, обестр... да, да, да. вы э, лишаете гражданское население ресурсов для существования. Это есть нарушение Женевской конвенции, это есть аморально, это есть военным преступлением. Вы согласны с тем, что вы стреляете по электростанциям, но почему-то вас удивляет, а зачем вы стреляете по больницам? А вот ровно за тем, зачем вы стреляете по электростанциям? Давить на гражданское население, это называется ТР. Вообще абсолютно никакого смысла нет по больницам стрелять, по гражданским, вообще абсолютно никакого. Лишая света гражданское население, вы занимаетесь терроризмом. Да, Для этим да. же терроризмом вы занимаетесь, обстреливая больницы. Хорошо, давай зайдем с другой стороны. Почему за три года Россия не достигла никаких существенных результатов на поле боя. Херсон потеряла, от Харькова отошла, от Киева отошла, за два года, за, три, за третий год уже взяла несколько небольших населенных пунктов, которые не представляют никакого стратегического значения. Почему Россия за 2-3 дня не захватила Украину, как грозилась? Давай не за 2-3 дня, за месяц. Почему Россия за месяц не захватила Украину? Ты мне дашь сказать? Да, слушаю тебя, дашь слушаю, слушаю, давай. Слова три дня. Киев за три дня впервые произнес американский конгрессмен. Э, Знаешь, зачем? Никогда наши власти, никогда наши власти не говорили Киев за три дня. Это мы ни разу наши не говорили. Ваши федеральные Это каналы об этом говорили. Ваши федеральные никогда официальные не говорили, федеральные никогда. каналы никогда. И за три дня мы никогда не говорили. Серьезно, доказать тебе? Докажи. Докажи, давай. давай. Покажи ссылку. Давай. Я тебе видео прям включу сейчас. Давай. Прямо видео. Там, где подборка всех, кто давай. это говорил. Я тебе видео прям включу сейчас. Так. Да. Так, так, так. Наши официальные власти, чтобы говорили, давай включи. Я тебе говорю, федеральные каналы, а не власти. Хоть каналы, хоть власти. Сейчас найду тебе без проблем. Давай, давай. Так, давненько я это видео. Нет. Видео не включал. Нет. Вот. А ты знаешь, для чего этот американец это говорил? Ты давай включай видео. Да я включаю. Ты знаешь, зачем американец это говорил? Я просто, чтобы молча нет, не... Нет. А, ну, окей, окей. Так. -с. Говорит в сердцах у нас любовь к земле. Родимый ты сам. Шо, шо шо не услышал. Откуда сам? С Киева. Что на фронте? Ну это не, не, не тебе этот вопрос мне задавать. <рых> как бы не, не твое дело, мягко говоря. Согласен, что это не твое <рых> дело? Да, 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 не мое дело. Ты видео покажи. Киев за три дня. Наши федеральные каналы. Поехали. Только не ссылка, что они ссылаются Прячь на высказывание. Украин за два дня. Чуев побеждать-то. Кив будет взят так быстро. Полтора-три дня. Давай сначала, чтобы мы все, все слова услышали. Посмотривание. Мы Украину победим за два дня. Чуев побеждать-то. Киев дня. будет взят так быстро. Полтора-три дня, два дня, потом падение города. Руль поднимем, и Украина поймет ему. Ну, Возьмем Киев. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя. Ну, максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас, Приказ министра обороны Шойгу. 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9.00 нападение на Украину, 12.00 обед, 13.00 взятие Киева, 18.00 концерт Газманова, 21.00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки. На, по, по, по расписанию вы сейчас на каком моменте? А где Киев за три дня? Это, это до 22 февраля было. До 22, ну было. да, да, да. Было? А говорил, что нет. Так до что ты? Февраля. Что, забираешь свои слова после назад? Начала СО, после начала СВО такого никто не говорил. А генерал, про генерала ты говорил, он после 24-го говорил? Смотри, чувак, э, Таково, э, да. смотри, ну оставайся мужчиной. Вот я тебе доказал, ну будь мужиком, скажи, забираю свои слова назад, был неправ. Ну, Спасибо будь будь мужик, это, ты, я... ты, ты реально в историю войдешь э, да, россиянином, Спасибо. шовинистом, людоедом, но ты хотя бы не будешь балаболом. Ты мне доказывал, я тебе только что доказал. Ну, скажи, что ты не прав. Забираешь это свои слова назад. Наша... Было условие после начала СВО, чувак. Не позорься. Ну, не позорься, ну реально. Ты же сам привел в пример вот этого американца, это все разговоры именно были до нападения. Потому что вы, первая ошибка самая страшная, недооценка врага. Вы зашли и получали по своим тупорылым врагам. Поэтому, да, поменяло все. Давай, признавай, признавай, что ты не прав и забирай свои слова назад. Не буду я ничего признавать. Ну ты ж балаболом я, тогда я, я, будешь. Не... Пошел ты м... сам ты балабол. А пойдешь ты, смотри, опа, и пошел прямо, побег, полетив. Угу. О, Я думал за раз. Здорово. О, снова, снова, О, привет. Снова. За раз, а за два думал, только за раз. Что за раз? О чем общаешься? Об обстреле больницы в Киеве. Что ты хочешь людям донести? Ничего, хочу, чтобы ты, чтоб ты извинился просто. Я с какого? Сказ... Хрена Смотри, за... перед да. Кто ты? не передо мной, Кто ты? перед народом Я Украины, перед народом, перед, Украины. перед народом Украины, перед народом Украины. Смотри, запоминай. За, за свою страну и за свое государство ты извиняешься перед народом Украины. За то, что вы безрогие Я черти. Слушай. Никогда, никогда. Слушай. Ты не услышал, не так начинается. Там нет слова никогда. Ты путаешь. Еще раз. Ты говоришь, что за свое государство и за свою страну ты просишь, не, не просишь прощения. Прощения ты не получишь. Ты извиняешься перед народом Украины. Погнали, погнали. Что Мотор. Ты кушаешь, что ты кушал сегодня с утра? Что тебе так хреново? Что тебе так давай, хреново, Давай, что ты кушал с утра? Давай переворачивай, а? Я тебе потом расскажу. Из... Ты... Сперва ты извиняешься, потом я тебе рассказываю, нет, что давай я кушаю. Тебе будь, друг. Давай, опять. Ты что, ты не услышал, не запомнил текст еще раз. За государство и за страну ты извиняешься перед народом Украины. Давай Поехали. Я, с я у тебя отключаю звук. Опять же, там нет таких слов, чувак. Я тебя не слышу, о чем ты Ну говоришь. тогда пошли дальше. Тоді не треба прощаться, все одно не почуя. О. Привет. Здорово. А ты Ленина уважаешь? А ты? Я нет. Ну и я нет. Ты не уважаешь? Зачем мне евреи? Мне а Сталина уважаешь. А Сталин тоже горский еврей. Горские евреи. А кого ты уважаешь? Батьку Махно. Интересно. А что вот эта инсталляция означает на Берлин? Зачем это ты повесил? Ну как? Зачем это просто плакат? Так а зачем так, на Берлин ты... ехать на танках? Зачем вообще воевать? В чем прикол вообще? Так это же прошлый век, ты еще не видишь? Ну ты его почему-то в этом веке повесил. Мы сейчас в этом веке, я это вижу в этом веке. Я не понимаю для чего. Ты откуда, браток? Я с Киева. О, я тоже в Киеве раньше жил. Такой хороший город был. Ой. Почему был? Да. А сейчас евреи там рулят. А ты антисемит? Нет, я просто они И очень много русских. Ну так ты антисемит. Ну почему, если они убили русских? Ну ты же не говоришь, что конкретно вот этот и вот этот преступники, потому что они убили. Ты говоришь, там евреи. Ну а что там не евреи? Где там народовластие? А где Евреи волосы? везде. Как и в принципе, ну, наверное, большинство этносов и представителей разных наций, они в принципе везде их можно увидеть и встретить по всему миру. Да. Так ну, ты антисемит получается. Ну как антисемит? Ну, ты начал что с того, такое... что Ленин плохой, потому что он еврей. Сталин плохой, да. потому что он горный еврей. Киев был хороший, стал плохой, потому что там евреи. Ты ну, же а не говоришь, он там он коррупционеры, стал? там преступники. Ты говоришь, там евреи. То есть определяющим фактором, почему Киев считается у тебя плохим, потому что там евреи. Ты антисемит. Не, а где там народ-то правит? Ты что? Ты что ерунду-то говоришь? Что там народовластие? Я пока что ничего не говорил, но теперь скажу. Да, в Украине правит народ. И ни одним Майданом украинцы это доказали. Где там народ правит? У пенсия 3000 гривен, у тетки с Киева. Ты что мне тут лапшу на уши вешу? Правит народ. Правит народ. Ты ерунду-то не говори. А где а батька бать... Махно? Где бать... у вас а, да, куда, а, куда бать, а куда батька Махно выехал, когда его ловить начали? Ты учил историю, читал? Так он от вас избежал, вы его предали, А, преднали, куда, а куда, куда, куда сбежал, расскажи, куда сбежал? Так вы его предали. В какую страну сбежал? Мы его не В какую вы страну его не сбежал? В, какую Украине страну не только сбежал? Было... В Украине только было два лидера, кто был за народ. Это князь Святослав и батька Махно. Остальные его евреи, Куда? Куда убежал Махно, расскажи, куда убежал Махно? Не, а при чем здесь убежал? Вы его предали? Ну в какую страну не он убежал? В какую страну вот он убежал? В какую страну? Да куда бы он не бежал, а он, бежал, Ну, что а вы ты его не знаешь, подержали? а ты знаешь, куда он бежал? Дело не в том, куда он бежал, вы его не поддержали. Я этим вопросом пытаюсь показать, что ты про, про Махно, кроме каких-то лозунгов, ни черта не знаешь. Ну, а что еще знать, он анархист? И я анархист. А, а что такое, что а что такое анархизм, расскажи. Анархизм это высшая степень правления. Это народ правит, а не как вы. Это не народ правит, ты даже не шаришь в своей идеологии. Рассказать тебе? Да что ты говоришь? Анархизм это децентрализованная саморегуляция. Это когда каждый гражданин действует согласовано вопросу, если мое действие возвести в максимум и принципу, можно ли это действие распространить на всех других людей. Иначе это пошло из христианского правила, поступай с другими так, как хотел бы, чтобы поступали с тобой анархизме не правит народ. В анархизме каждый сам себя регулирует. Ты ни черта не шаришь. Снимай вот эту но тряпку, снимай вот эту куртку. Про шаришь, деда Махно ты. ты ни черта не шаришь. Но про анархизм ты ни хера не шаришь. Евреев. Я хотел... Ты антисемит, вот так и говори. Ты не анархист, ты антисемит. Первая буква правильная, А. Но не анархист, а антисемит. Вот кто ты, ты есть. Ты антисемит. Ты, антисемит. ты, антисемит. ты, ты, ты же продолжаешь ты про евреев. Украинский народ. Ты предал. Ты ничего не шаришь, мужик. Я я уже так обрадовался, я с тобой хотел обсудить, а насколько ты, ты насколько украинского реально украинского существовать в реальном в реальном мире анархизм. И ты не знаешь, что такое анархизм? Ты не знаешь анархизм? Ты не знаешь, не, что, ты что ты такое не анархизм? Не смешны мои тапочки. Что, что? такое анархия? Анархия это что? Ты, ты сам не знаешь. Что анарх? Это такое. Хорошо, ты что знаешь, такое анархия? Историю? Даже историю не знает. Так я ж тебя спросил, в какую страну убежал Махно, и что такое анархизм? На первый ты не ответил, на второй ты ответил неправильно. Да ни при чем, я это показал, что ты даже не читал его биографию. Человек, который хочет быть ретранслятором каких-то таких идей Махна, он должен Махно знать, наверное, досконально, идеально. Ты даже в Википедию страничку не почитал. Что ты мне про Махно рассказываешь? Ты ни черта не шаришь. Ты нашел этот флажок, повесил и строишь из себя знатока. Что такое анархия, рассказывай? Что такое анархия? Эй, куме, не журись. Что такое анархия? Анархия это высшая форма правления. Такого еще не было. Правление кем? Правление кем? Правление народа Народом. Нет. Вот я в двух, в двух словах тебе сказал. Нет. А ты ты историю вообще... О чем с тобой говорить? Ты историю не знаешь. Ты не знаешь, кто такой князь святослав Ты только знаешь Владимира своего, который пришел с еврейской верой и уничтожил 9 миллионов русов и украинцев. И вот ты вообще тут на уши вешаешь, вешаешь подрастешь, историю выучишь, может быть. Вот ты умеешь. действительно по, подсказывают зрители, ты про портвейн, наверное, про портвейн и анархию. У тебя анархия и портвейн рядом идет. Твои зрители все евреи, что ты мне говоришь? Мама анархия, папа, кто там, что там? Стакан портвейна. Слышь, В твоем случае пол бутылки. Чтоб вы были здоровы, когда ты повзрослеешь. Спасибо. Вот давай на этом и закинчим. Вот мы будем здоровы, хочу на этом и закинчить.